Друзья, всем привет! Мы сейчас встречаем очередной контейнер с Японии. У нас сейчас экспериментальный контейнер. Мы сейчас везем, за нами сейчас едет контейнер не только с мотоциклами, а и с мопедами. Для того, чтобы купить мотоциклы с аукциона, нас заставили еще, не то, что заставили, а просто сказали, что мы по-другому не продадим вам мотоциклы с аукциона. Нам нужно было еще купить мопедики. И вот нам пришлось половинку купить мопедиков, а половинку мотоциклов. И вот эти мопедики мы, слава богу, благополучно отдали нашему старому постоянному клиенту, оптовому, еще в те времена, когда мы занимались давно мопедами. И вот мы это все сбагрили, а сейчас привезли мотоциклы выгружать сюда, к нам на базу. Это так, просто, чтобы вы понимали, что мы вначале половину где-то в одном месте выгрузили мопедов, а сейчас мотоциклами. Не, мопедами мы не собираемся заниматься. Мы ими закончили заниматься в 2011 году, так перекрестились и сказали, слава богу. И вот сейчас я вижу, что мы сейчас точно так же перекрестимся с мотоциклами с аукциона и больше ими заниматься не будем. Every day, every night, all the time. Every day, every night, all the time. Look, I'm 100 miles, still running. This funky drum got 100 rounds, still gunning. I feel like О, видишь, Юра, тут пусто. А что пусто? Потому что у нас были мопедики. Так контейнер наш факап. Это к тому, что все кричат: класс, выгодно, мотоциклы, даже не так. Мотоциклы с аукциона, у вас есть аукционный лист? Вот на эти мотоциклы у нас есть аукционный лист. Нахер бы он только нам срался. Месяц, и все мотоциклы мы показываем на выгрузке. Что там в этом аукционном листе хотят увидеть? Все же думают, с аукциона самые классные мотоциклы. Сидит какой-то маленький япончик и мотает спидометр в контейнере, пока оно в выгрузке. Машинка такая, берет и мотает спидометр. Да состояние, там же говорят, после аварии, не после... Кстати, вот как раз на аукционах, с аукционом, как раз мотоциклы и после аварии могут попасться. И мы так попались и полиняли на целую $1000, потому что просто отказались. У нас была такая ситуация. Как это вообще ситуация возникла? Ну, вообще такая глупость. Был хреновый интернет. Нет, там проблема была не в интернете. Проблема не была... будем разбираться. Был в Suzuki Vestro, мы его купили. Купили дорого. Когда купили, появились остальные фотографии, которых мы не видели. Они появились ближе к аукциону. Оказалось, что он ударенный, но он ударенный, его хитро так замаскировали. Фара разбита, прицепили сетку, как на эндуро, на фары. Поменяли там кое-какой пластик, вроде бы целый. Потом, как начали смотреть, у него траверсы и вилка вот так вот матом стоят. Все, мы от него отказались, заплатили $1000 штрафа за то, что отказались. И все, рады и довольны. Мотоциклы с аукциона это аукционный лист, это супер важно. $1000 взаимно. Кстати, вот в Украине с магазинов никто не покупает мотоциклы, только мы. Вот мотоциклы с аукциона, их так покупают все. Вот так они выглядят. Класс? Да. Не, это S-ка. Это эндуро, это S-ка. Та, которая идет как кросс, без электростартера, та идет E-шка, а SM-ка идет на маленьких 17-дюймовых колесах. Ты что знаешь? Солнце напекло, ты уже навыгружался. Юра, не надо показывать это, потому что надо еще продавать. Мы это все подготовим, мы на это тоже дадим гарантию, мы это сами выбирали, тут все должно быть хорошо. Не надо это показывать. Мы сами хозяева своей жизни, да? Вся Украина продает такие мотоциклы, все нормально, и все рассказывают, что они самые лучшие. Мы будем раздавать в качестве подарка. Да нет, в качестве... Одеяло, да, одеяло будем раздавать в качестве подарка. Не, Юра, не все так плохо, смотри. Это ж неплохо, это же хорошо. Это же хорошо. Вот, смотрите, аукцион БДС, вот вам оценки, 4, 4, 4, 4, все четверочки. Видите, мотоцикл хорошист. Я, конечно, знаю, сейчас начнутся в комментарии все писать и кричать, что четверка это гомно. Вот у меня там мотоцикл был, у него 100, все оценки 100. Ну, вот в таком состоянии от мотоцикл.
Сейчас будем смотреть следующий и оценивать. А я думал на него сесть и съехать на нем. Чего? А чего? Это не так же стрёмная затея, как и вымах загонять пятый и худом. Нет, так смотри, я могу на него сесть, притормаживать, вы по бокам меня поддержите и все. Но у нас единственный страх, где у нас, что у нас может быть, это этот самый. Страх голова. Не, это что оборвет вот эту дощечку вот здесь вот. Вот это я очку, Чего? не знаю. Не, проходит. Готовы? Юрчик, ну что, плохие мотоциклы или хорошие? Ну глянь, он поцарапанный, царапкой, ты видишь? Вот тут он какие-то окислость надо почистить. С магазинов такого нет, там все как новое приходит. Там заводится. Зато заводится и работает, глянь. Niggas selling bricks about to get me. Blowing money fast, flipping through the funds. Passing through the block, getting on the run. Been a short shot. Готовы? Toby got a rocket, and he got a gun. Go Tristan, Freddy Krueger. То, что не заводится, это вообще не показатель. Наши японцы просто не предусмотрительные, они просто отключают все клеммы с аккумулятора и все. А этим все хуй, так вот просто загрузили, отделками побросали, все, поехало. Ногой под жопу поехало. This is nigga Roger in Colorado. Come a play with niggas, see what's something Cardi. You see my diamond shining and you know it's Cardi. I'm about to push it. Вау, вау! И сейчас наверх и опять только пробили контейнер и улетели. Кстати, на звуках очень классные зеркала. Аукционный лист. Что у нас здесь? Вот к этому мотоциклу. Suzuki V-Strom. Номер 2657. 5455. А ну, комментарий. Это хорошо или плохо? 545455. Какой цвет крутой, глянь. Цвет вообще огонь. Глянь, вообще классный цвет. Вон 18 тысяч, мотоцикл с аукциона, он сзади лысое колесо. Это к тому, что все говорят, как такое может быть за 15 тысяч лысое колесо? Ну так, ну точно так же. 18 тысяч. Тут уже этот уже можете на аукционе проверять, можем номер у него ставить. Юра, лучше сними, как стекла они упаковали аккуратно. Он посмотри, просто так навалом набросали. Это куда интереснее. Пугих, ФЗ-6, 150 евро. А вот, Вот так лежит. Просто вот так вот набросали на пол. Просто на полу. О, на МРА. Просто так на землю. О, вот это сильный мотик, слышишь? Ни хрена себе. Это бандит встретил. Да, это просто пушка. Это реально пушка. Намного круче, чем вот этот мотоцикл. Я сейчас постараюсь просто в двух словах объяснить, почему мотоциклы с японских аукционов это плохо. Вот смотрите вообще в общем, как работает структура, схема продажи вторичного рынка мотоциклов в Японии. Есть крупные
фирмы, такие как, например, там Red Baron, это самая крупная фирма, у которых там 77 магазинов мотоциклов по всей Японии. Есть там Bike Company, есть там Gatoya, есть там Sox Moto. Вот эти все фирмы, можете их погуглить, как я говорю, и просто посмотреть. Они все продают мотоциклы. И у них у всех есть магазины в Японии. Так вот, они как продают мотоциклы бушные, так их и покупают. Где они их берут? То есть они покупают их у населения. И как это происходит? Они, то ли у них комиссионные площадки, то ли они сами ездят, их забирают. То есть они покупают мотоциклы, все их выставляют у себя на складе. Большой такой склад. Вот, например, у Red Baron огромный склад такой, я не знаю, там самолетный ангар, наверное. И там стоят все эти мотоциклы. Вот эти все мотоциклы, которые у них стоят, они вначале отбирают для себя себе в магазины, на розничные магазины. То есть самые лучшие мотоциклы выбрали и себе в магазины продают. Это логично, это понятно. Потом мотоциклы, которые остались, они предлагают оптовикам таким, как мы, там, людям с России, там, ну, неважно, всему миру предлагают. И кто хочет, тот выбирает у них на складе мотоциклы. После того, как мы все посмотрели, и никто ничего не купил, мотоциклы остались, куда их девать? Они их все вывозят на аукционы и продают на аукционах. Это не значит, что на аукционах только плохие мотоциклы. Но вот как показала практика, да, возможно, где-то они дешевле, но они и хуже, они не просто так дешевле. И простой японец не может свой мотоцикл прийти так и продать его на аукционе. То есть это только фирмы могут так делать. Поэтому, ну, конечно, мотоциклы на аукционе, они хуже, и понятно, почему они хуже. Да, они где-то дешевле, вот как мы хотели сэкономить, но это наш факап. Больше мы таких заниматься не будем. Это, знаете, когда люди постоянно просили дешевле. Во-первых, дешевле не получилось. Почему? Потому что хороший мотоцикл, он и на аукционе стоит дорого. Ну, только дешевле, только в чем? В том, что вот упаковали через одно место очень плохо. И в том, что вообще, в принципе, это, знаете, рулетка такая. Когда ты покупаешь мотоцикл с магазина, то там 100% он хороший мотоцикл. Когда ты покупаешь со склада, то ты не спеша, спокойно, у тебя там порядка 50 фотографий, ты выбираешь, смотришь, можешь задавать какие-то вопросы. Там. Ну, это люди, партнеры, с которыми мы работаем там больше 10 лет. Они нам плохого не продадут. Даже если там будет какая-то проблема где-то в чем-то, то мы без проблем можем с ними связаться, и они могут нам как-то компенсировать. Ну, например, там, если где-то окажется там какая-то проблема, там, не знаю, с вилкой, там, да, то они там нам передавали эту вилку, там, или там где-то мозги, ну, предположим, не работают, то они нам это как-то компенсируют. Ну, не всегда, конечно, но бывали такие случаи. А аукцион это все, это продали тебе просто вот. Можно сказать, вот в нашем случае даже получилось так вот, Саша рассказывал ситуацию, да, просто обманули, ну, мы отказались, там тоже пострадали на какие-то, но это нам будет наука. Вот больше мы мотоциклы с аукционов покупать не будем, никогда. Вот это? Друзья, как видите, мы вас слышим, мы вас видим, и мы все делаем, как вы просите. Вот вы просили мотоциклы с аукциона, очень долго просили, все через одного, ну ладно, вру, не через одного, но часто я слышу, когда говорят, покажите аукционный лист, или я хочу мотоцикл с аукциона. Вот, специально для вас мы купили мотоциклы с аукциона.
Все делаем для вас. Вот все, как вы хотите, как вы просите, мы все делаем для вас. От вас вы знаете. Подписаться на наш канал, написать комментарий, поставить нам лайк, дизлайк, нажать на колокольчик, это подписаться на наш канал, да, Юр? Напишите в комментариях, можно ли поставить колокольчик и не подписаться. Все, всем пока.